ЖКХ. У нас обслуживание производится УК Блэста. Вы знаете, что с 1 мая изменилось законодательство об управлении многоквартирных домов. Теперь это вид деятельности лицензируемый. Вот, управляющая компания Блэста получила лицензию на право управления многоквартирными домами. Я как глава администрации видел единичные жалобы с Лопухинского поселения на качество обслуживания квартирных домов. Вот это говорит, наверное, о том, что компания все-таки работает неплохо. Но вот сегодня в рамках нашей встречи мы поговорим. Во всяком случае, теперь рычаг воздействия есть очень серьезный. Если раньше мы могли, скажем так, отказаться от услуг управляющей компании только через выборы, через смену управляющей компании, голосования, то теперь появился административный рычаг в виде лицензии. Если набирается критическая масса жалоб, выезжает жилищная инспекция, осуществляет проверки, подтверждается факт ненадлежащего выполнению а содержания многоквартирных домов. У компании отзывается лицензии, с этого момента уже местная администрация, это полномочия первого уровня, должна определять ту организацию, которая будет временно исполнять функции по управлению домами и объявлять конкурс для выбора новой управляющей компании. Поэтому сейчас тот момент, когда управляющая компания несколько должна взбодриться, более оперативно, адекватно реагировать на обращения жителей, качественно выполнять свою работу и услуги. Их можно контролировать не только нами, нашим уровнем, но еще и жилищной инспекцией.